Деяния святых апостолов, первая глава, и читаю три стиха, шестого и ниже. «Посему, не сушедшись, спрашивали его, говоря, не все ли время Господи восстанавливаешь ты царство Израилю? Он же сказал им, не ваше дело знать времена или сроки, которые отец положил в своей власти, но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святый». И будете мне свидетелем и в Иерусалиме, и во всей Иудее, и Самарии, и даже до края земли. Хвала Богу. Знаете, братья и сестры, я не один раз слышал это свидетельство. Не один раз. Не один раз я встречался с этой сестрой. Мой брат-сестра. Но сегодня я слушал. Я вам скажу, и плакал. И вы знаете, как бы оно ни было, я плакал не из-за того, что может быть, я услышал что-то необыкновенное, мои слезы лились из-за того, что Господь вчера, сегодня и во веки тот же. Аминь. Вы знаете, мы бывает видим какое-то чудо или может быть что-то переживая, получаем и в тот же самый момент мы, ну, можно сказать, воспаряемся духом. И только тогда, и только тогда мы, может сказать, в тот период можем сказать, о Господь, хвала тебе. А вот проходит время, уже прошло время. Братья и сестры, время прошло. Но Дух Святой, когда действовал тогда, Он действует и сегодня. Он не умолился, мои дорогие, Он остался в силе, слава Богу. Но стоит вопрос. я прочитал это место Священного Писания. Братья и сестры, вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый, и будете... Ох, как часто мы путаем одно с другим. Мы хотим бывает эту силу и действовать ею. Мы хотим эту силу и чтобы она проявлялась. А Бог говорит, свидетелем будешь. И свидетелем не своего я. Свидетелем не своей понятия, а свидетелем то, что сделал Господь. И знаете, я слушаю, и мое сердце радуется, благодарит Бога, бо свидетельство идет, что сделал со мною. Господь, мои дорогие, это есть великая сегодня милость. Но в тот же самый момент, братья и сестры, мы сегодня говорим о сегодняшнем дне, о сегодняшнем свидетельстве. Я был однажды в Америке. Я приведу такой маленький пример. Когда меня встретили там в аэропорту, у Чикаго. И мы по дороге заехали, я сокращаю, мы заехали в русский магазин, чтобы купить. Купить продукты, потому что там продают русские продукты. И когда мы зашли в магазин с этим братом, который он меня встречал, мы скупили все. Тут американцы есть, они знают эти магазины там. И вы знаете, когда мы скупили все, он спрашивает жену, может, еще что-то надо. Я все уже купил то, что ты сказала. Она говорит ему по телефону, я ж не слышу. Она ему говорит что-то, он так посмотрел на меня и говорит, слушай, жена попросила, сказала, чтобы мы купили бутылку спирта. Ну, я думаю, матеря, вы знаете для чего, если вы имеете детки, детей и так далее. И он говорит, она попросила, чтобы купить бутылку спирта для компресса, для натирания. И так смотрит на меня и говорит, а если здесь кто-нибудь из верующих есть, а мы купим эту бутылку спирта и будем нести, что ж они подумают? Я так посмотрел на него, говорю, слушай, Николай, если тебя здесь знают, то меня здесь никто не знает. Ты скажи, где эта полка, я пойду возьму и принесу. Он указал мне в магазине, в какую сторону я пошел, взял. Конечно, братья и сестры, я не нес ее вот так, как бы, ну, поднявши, я ее еще рукой этикетку прикрыл, чтобы меньше было видно. Принес и в эти продукты сунул в эту свою тележку. И вот мы уже все покупили. Подъезжаем мы к кассе. И когда эта молодая девушка, которая стояла на этой кассе, она эти продукты брала, и только этот аппарат пикал, считывал эти коды, и вот она Увиділа цю під цю бутылку. Вона улыбнулась, звернулась ко мне і щось на англійському мові сказала. А так як я не знаю англійської мови, я поворачиваюся до сего брату і на українському мові говорю: "Що вона мені говорить? Переведи". Вона <розум> переходить на польську язык. Брате, сёстры, здесь есть поляки. Она переходить на польську язык і говорить: "Пан Возьми эту бутылку. И, пожалуйста, проведи ее здесь. Братья и сестры, слышите, нет? Возьми эту бутылку и проведи ее. И я беру своими руками эту бутылку и провожу. Этот аппарат считал, и она дальше без внимания на меня. Она продолжает свою работу. И я стою, и когда она окончила, я стою и смотрю на нее, а вся внутренность зажалась до предела. Братья и сестры, братья и сестры, вы примите что? Вы примите силу. Для чего? Для свидетельства, кто я? И я задаю ей прямой вопрос. Скажи, скажи, ты верующая? Она подняла глаза на меня, улыбнулась и говорит, да, я пентакостал. Мои дорогие братья и сестры, я сегодня хочу задать один вопрос. Скажите, что приняли мы? Аминь. Приняли ли мы эту силу, чтобы быть свидетелями? Я, братья и сестры, стоял перед ней и кричал перед Богом. Боже, Боже, прости меня. В моих руках больше не будет бутылки спирта в магазине. Или бутылки водки. Я не могу ей сказать, а я пастырь церкви. Слышите, братья и сестры, она христианка. Она христианка, она настолько понимала, что она есть свидетель верный Божий. Аминь. Она не хотела даже прикоснуться к этой бутылке. Почему? Потому что она, а мне говорят, она не права. Она не должна так была делать, она на работе. Братья и сестры, она на работе была свидетелем, что она христианка. Аминь. Аллилуйя. А я сегодня хотел бы задать нам вопрос. Можем ли мы засвидетельствовать здесь, что мы христиане? Можем ли мы сказать, да, мы прекрасно одеты, да, мы прекрасно, все у нас есть, мы приехали в Дом Божий на служение предвечным Богом. Но Бог говорит, братья и сестры, братья и сестры, Бог говорит до нас сегодня, ты примешь силу, аминь. Было время, мы ее получили. А сегодня, мои дорогие, множество людей, христиан 21 века, потеряло силу. Вид благочестия есть, а силы нет. Аминь. И Бог привел тебя на это место, не испытать тебя в слове, а испытать тебя в силе. Аллилуйя, аминь. Почему? Потому что ты, выходя с этого места, должен идти в свои семьи, должен идти на свои работы и быть воистину христианином. Аллилуйя, аминь. Ибо придет время, было время, как сестра Женя сказала, этих служений не было. А я скажу именем Господа, придет время, не будет таких служений. Ибо придет испытание народа Божьего. Аллилуйя, аминь. А сегодня идет контроль Божий. Аллилуйя, аминь. Зачем ты пришел на это место? Если ты пришел, чтобы получить силу, Бог приготовил ее здесь. Аллилуйя, аминь. Бог приготовил дать тебе эту силу. Ибо я не знаю, что будет завтра. Я не знаю, что будет со мной завтра или сегодня. Но Бог сегодня готовит нас к испытаниям. Аминь. Ава Отче, хвала вечному Богу. И мы сегодня, находясь на этом месте, я не буду долго задерживать вашего внимания. Я расскажу еще один момент из жизни христианина. Мой брат, сестра, это не есть история, которую я слышал, или, может быть, кто-то мне рассказывал, я свидетель этого. С нами жил один верующий, его сейчас нет, он недавно ушел в вечность. Я с ним рос духовно, с этим человеком. Он прошел великие испытания в своей жизни. Он прошел всю войну. Он пришел до Берлина. Он видел Берлин. Но отец, мама и брат, они вопияли в небо. Аминь. И он сказал, я видел глазами Берлин. Но внутренность сказала, туда не войдешь. И так и случилось. Говорит, я не вошел. Я только видел всплеск и больше ничего не понимаю. Прошло время, он возвратился. Бутылки в карманах. Мама и отец... Отец не возвратился с, с, этой, с этой войны, потому что он не взял оружие и больше его никто не видел. Мама с, с братом, они молят лице Бога. А я, герой, я пришел с фронта. Все есть, но один день, говорит, я пьяным прихожу домой. И когда, говорит, я пришел, увидел, ночью горит лампа. Три часа ночи, а лампа горит, значит, кто-то там есть. И я увидел христиан, говорит, которые там собрались и молились. Они сказали, подойди сюда, я пьяный, куда? Но, говорит, я, чтобы они отцепились, они сказали, мы помолимся, и ты пойдешь. Но я пришел, склонил колено. И когда, говорит, я склонил колено, я не знаю, где делась водка. Я не знаю, что произошло. Я стоял на коленах и молился Духом Святым. Аминь. Аминь, хвала Богу. Но говорит, но я в сенях оставил бутылку еще, чтобы утром похмелиться. И когда, говорит, это произошло, я вышел в сене, я взял эту бутылку, подошел к столбу и разбил ее. Мои дорогие братья и сестры, вы примите силу. И Бог говорит, и Бог ему последствий говорит, готовься. Ибо сын мой страдает, а я пошлю тебя, чтобы ты помог. Мои братья и сестры, он понимал, что это в то время, это слово от Бога. И пришло недолгое время, его арестовали за Слово Божье, и он пошел по лагерям. И когда он был в лагерях, он говорит, я просил, Господи, ну где этот человек, которому я должен помочь? Ну чем я помогу? Ведь я тоже сам, ну такой же узник, но, но говорит, но «Ну я был молодой, я был здоровый, и я понимал, что я чем-то могу помочь. Но проходили годы, годы, год, второй, третий, и братья и сестры, как сестра Женя, он тоже так же сказал, когда по этапах меня перевозили, я больше уже не мог сам зайти в вагон. Меня, говорит, закидывали уже в вагон, будучи в молодых, э, молодых летах, так сказать, здоровы. И он дошел до такого состояния. И когда, говорит, я уже был в последнем вагоне, куда меня укинули, я сказал, Боже, я уже помочь не могу. Ничего я уже больше не могу. Уже мне нужна помощь. И привезли, говорит, меня в следующую тюрьму. И когда, говорит, меня выгрузили, меня увидел этот начальник тюрьмы, спросил, по какой статье. Я, говорит, сказал, он посмотрел на меня и говорит, будешь развозить, кушать и подавать заключенным камере. И говорит, я каждый день брал эту тележку, брал этот бачок и развозил, наливал и подавал туда, в эти окошко, подавал это кушание, которое было приготовлено. И когда, говорит, однажды я это делал, я подъехал к последней камере, которая я должен был обслуживать, рядом стоял солдат с автоматом, а дальше, а дальше камера смертников, я не должен был туда идти. И я, говорит, слышу голос. Возьми свой хлеб. Разломай пополам. Встань на колени. Ползи камеры смертников. И под дверью просади этот хлеб. Я, говорит, задрожала вся внутренность. Я понимал, один шаг в сторону, и очередь автоматная будет по мне. Я, говорит, посмотрел назад, но я никого не видел. Я, говорит, начал дальше наливать, но я слышу опять этот голос. Возьми свой хлеб. Братья и сестры, не возьми хлеб заключенных, которых ты раздаешь, а возьми свою пайку. Возьми свой хлеб, переломай пополам, стань на колени и ползи камеры смертников. Говорит, я повернулся спиной к солдату, чтобы страх не такой же был. Переломил свой хлеб, встал на колени и начал ползти к камере смертников. И когда подполз, я просунул под дверью и так задом приполз назад к этой тележке. Поднялся, посмотрел на этого солдата. Он стоит, как и стоял, смотрит на меня и говорит, и я такой довольный, я выполнил. И я слышу голос, и так делай каждый день. О мой Господь! Братья и сестры, это уста Его рассказывали, когда мы просили Его, поделитесь, поделитесь. Его там еще другие просили. Они знали, что Он был в лагере, в тюрьме. И почему? Поделитесь. И Он начал делиться милостями Божьими. Слышите? не своими, а милостями Божьими. И здесь есть эта милость. Хвала Богу! Аллилуйя! Аминь! И куда он дальше говорит? И куда я это начинал делать каждый день? Для меня была последняя камера самой страшной, потому что надо было опять вставать. И так, говорит, и я делал. Я молил лице Бога. Я просил Господи, если умирать, то я умру. Но помоги мне помочь и это сделать. Я понял, что в этой камере сидит тот, который, который, за которого ты умирал, из которого ты сказал, готовься, я пошлю тебя помочь. Хвала Богу. Нам нужна сила, братья и сестры. Аминь. Нам нужна сила, чтобы идти на это. Аллилуйя, аминь. Это не просто идти на такое. Это можно идти только с Господом. Аллилуйя, аминь. Своей силой на это не пойдешь. Он говорит, я хотел узнать, кто в камере. Не узнал. Я хотел узнать фамилию или имя. Не узнал ничего. Об этом никто ничего не говорил. Братья и сестры, и он так делал это 30 дней. И когда он делал 30 дней, уже именно на 30-й этот день, когда он сделал, он говорит, я подполз, поднялся, и я слышу голос, больше не надо. Братья и сестры, кому помогал? Не знал, не видел. А там... В этой камере смертников сидел христианин. Аминь. Начальник тюрьмы, когда он отказался от оружия, когда он отказался от всего, когда он служил Богу, мой брат, сестра, не отказывался от имени Господа, он сказал, для тебя мне жалко пули, тебе дали расстрел. Тебе надо расстрелять, но пули мне жалко для тебя, и я посажу тебя в камеру смертников, и 30 дней я не дам тебе кушать, и я увижу, спасет ли тебя твой Бог. Аминь. Аминь, братья и сестры, спасет. Спасет только верного. Аминь. Аминь, спасет того, кто сегодня имеет силу. Аллилуйя, служить ему верно, спасет того Бог. Аллилуйя, аминь, ибо Он есть Бог. Аллилуйя, аминь. И Он посылает за многие годы, Он знает, что это будет. Он за многие годы посылает туда человека и готовить его. И когда Он сказал, Я не могу уже помочь, тогда помогал Господь. Хвала Богу. Мои дорогие, и когда через 30 дней начальник тюрьмы пришел и открыл эту камеру, он сказал: Я не буду тебя стрелять. Оставайся в живых, ибо тебя спас Бог. Аминь. Хвала Богу. Аллилуйя. Аминь. Мои дорогие, и когда он начал это рассказывать, один из тех, которые слушали. Там были гости, как и здесь, и есть там один из них, начал крепко плакать. Мы все плакали, братья и сестры. Но начал крепко плакать, и он задал вопрос. Скажите, скажите, а вы знаете этого человека нет? Видели нет? А знаете ли фамилию его или чего-то? Нет, ничего не знаю. Я возвратился с тюрьмы. Я прошел еще долгие годы этих лагерей. Возвратился домой, но я этого ничего не знаю. Он говорит, тогда я вам скажу, это мой тест. Когда, говорит, я пришел в эту семью, я женился, я услышал от этого отца, или можно сказать от его тестя, я услышал, как он рассказывал, когда ему дали приговор смерти. И пожелали, пожалели пули, чтобы расстрелять, и голодной смертью камеры смертников держали. Он 30 дней там был, и говорит, и я не видел ничего, я не видел руки, я не видел ничего, но 30 дней под дверью просовывался хлеб. Аминь. Хвала Богу, я не слышал голоса, я не слышал шороха, но Господь делал. Аминь. Аскабараманаудас. Аллилуйя, аминь. Мои дорогие, и когда это уже пришло время, я был на встрече этих двух людей. Один и другой. Они встречались за многие годы. Мы стояли, стояли дети ихние, и он так повернулся и сказал, «Деточки, слышите, а теперь видите, как спас меня Господь!» Аллилуйя, аминь! Это есть тот человек, через которого Бог послал мне пищу, слава Богу! Мои братья и сестры, я сегодня хочу обратиться, имеем ли мы силу для служения Богу? Аминь. Я не знаю, что будет завтра, но я знаю, что будет испытание. Аллилуйя, аминь. Имеем ли мы силу сегодня, братья и сестры, оставить сегодня, как было сказано, мобилки, оставить мобильные, мобильные телефоны, оставить интернет, оставить все и сказать, Господь, во имя Твое иду свидетелем. Аминь. Аминь, иду свидетелем. Мои дорогие, без силы Божьей не будешь свидетелем. Аллилуйя, аминь. Без силы Божьей не будешь проповедовать. Без силы Божьей не сможешь сказать, что эта бутылка не для меня. Аминь. О, я сегодня хочу задать один вопрос. Братья и сестры, имеем ли мы эту силу сегодня? Имеем ли мы здесь эту силу, слыша Слово Божье? Мои дорогие, Братья и сестры, имеем ли мы силу сегодня освободить карманы наши? Аскабарабарараудес. Аминь. Не только в сердце, но Бог видит и в карманах ваших, что лежит. Аминь. С чем вы пришли на это место, Бог видит. Аллилуйя, аминь. А вообще Бог видит записи на ваших мобилках. Аминь. Або Отче, он видит, сейчас идет контроль Божий. Аминь. Готов ли ты на встречу с Господом? Можешь ли ты поднять эту мобилку пред лицем вечного Бога и сказать, Господи, взгляни, что на ней записано. Аскабарабарараудес. Если сможешь, небо ответит сегодня. Аллилуйя. Пришли сотни записок. Аба, отче, но если твое дерзновение есть сказать, Господь, взгляни в мое сердце, взгляни на мою жизнь. Аминь, он взглянет сегодня. Аминь, он взглянет сегодня, и придет победа Божья. Аллилуйя, аминь. Аба, отче, он найдет тебя в камере, он найдет тебя в больнице, он найдет тебя в палате. Он найдет тебя в этой толпе народа. Он найдет тебя. А если не свободно, выкидывай сейчас. Аллилуйя, решай сейчас. Аллилуйя, аминь. И небо наклонится. Аминь. Аминь. Ибо сегодня Дух Святой есть, действующий здесь. Слава Богу. Аллилуйя, аминь. Контроль Божий прошел а вообще. Аллилуйя. А за ним идет решение Божье. Аллилуйя, аминь. askabaramuna uda sam aleluja mi bušila svetoho duha prodolžit amin molim se прошел. Но наш контроль пусть будет нашего сердца. Скажите, если здесь на этом месте есть те, которые потеряли силу, силу Духа Святого, аминь, переступили границу между тьмою и светом, и сила Божья отошла, если таковые есть, и желаете, чтобы Бог обновил, аминь. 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 В чьих мобилках сейчас написано то, что не угодно Богу? Аминь. Я прошу, если таковы есть, и хотите покаяться пред Богом, поднимите свои руки. Аминь. Не стыдись поднимать, Его видит Господь. Если хочешь победу, придет победа. Если умолкнешь, умолкнет небо. Аминь. А что будет завтра, не знаю. Но сегодня есть сила Божья. И сила Божья для прощения. Аминь. Мы говорим, возьмите мобилки и выключите. А я скажу сейчас, возьми мобилку, сотри все с нее. Аминь. И покайся пред Богом. Аллилуйя, аминь А если в машинах есть неугодное Богу Знай, что видит Господь, аллилуйя, аминь Придешь, убери, не вывози с этого сбужа А выбрось его сегодня здесь, аминь А если есть в карманах сегодня, сейчас Выкидывай сейчас здесь, где стоишь Аскабарабарараудес Аминь. Выкидывай сигареты. Выкидывай картинки. Аминь. Ибо сегодня есть милость Божья, а завтра я не знаю, что будет. Аминь. Аллилуйя. Сегодня идет контроль Божий. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя, аминь, хвала вечному Богу, або отче. Это служение не буквы, но духа, мои дорогие братья и сестры. Аллилуйя, аминь, я вижу ваши лица, но Господь видит ваши сердца. Аллилуйя, и видит мое сердце, слава Богу, аминь, аминь. Он хочет дать силу сегодня, готов ли ее принять, готов ли принять силу Божью. Ава Отче, если готов, Аллилуйя, Аминь, открой свое сердце и убери чужих богов из сердца. Аминь. Убери музыку чужую. Аллилуйя, и придет сила Господняя. Аминь. И пойдешь свидетелем. Пойдешь свидетелем, как сестра же Пойдешь свидетелем! Пойдешь свидетелем, как эта девушка. Аминь, Чикао, пойдешь свидетелем. Аллилуйя! что ты есть пентакостал, что ты есть пятидесятничного служения. Хвала вечному Богу, исполнена силой Святого Духа. Аскабарабарараудес. Аллилуйя, аминь. Итак, молитва Господь слышит молитву. Если нужно каяться, кайся. Аллилуйя, аминь. Если нужно просить Бога прощения, проси. Но выбрось это все, и придет ответ Божий. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя! Я верю, братья и сестры, что этот день сотворил Господь. Аллилуйя! Аминь! И собрал нас на это место. Слава Богу! Аллилуйя! Аминь!